В Киеве на территории мемориального комплекса Бабияр 20 сентября 2011 года состоялось масштабное межконфессиональное мемориальное служение ⁇ Помнить, чтобы жить ⁇ посвященное 70-летию массового расстрела евреев. Яру. В служении приняли участие Всеукраинский Союз Баптистов, Всеукраинский Союз Пятидесятников, Церковь Адвентистов Седьмого дня, Примокатолическая церковь, Киевская еврейская мессианская община и другие евангельские церкви. Христиане большинства конфессий Украины собрались вместе, чтобы почтить память невинно убиенных еврейских женщин, стариков и детей, извлечь уроки из трагедии и возвысить свои голоса к Богу с просьбой, чтобы такое больше никогда не повторилось. Перед служением организаторы и участники акций провели пресс-конференцию в информационном агентстве «Униан». Если мы думаем про майбутнее нашего народа, про майбутнее людства, мы должны быть честными, открытыми и признавать то, что делали, возможно, наши попередники. Баби Яры, это один шрам на всей нашей земле, шрам, который не заживает еще до сих пор и который вызывает боль и такое сотрясение внутреннее.

Наробила багато горя і лиха, але до сьогодні вони визнають, каються, просять прощення. І я би дуже ревную за наш український народ. Хотілося б, щоб такий дух усвідомлення, такої перевірки внутрішнього стану був і в нашому народі. Те, що відбувалося в совєтське час, там знаєте, це підтверджує... То, что Библия говорит. Знаете, в Библии есть понятие, э, земля проклята из-за невинной крови. Если не произошло серьезного покаяния, то трагедии следуют на такой земле одна за другой. Среди собравшихся в Бабьем яру были и участники трагических событий Второй мировой войны. Те, кто ценой жизни спасали евреев от смерти и их потомки. Бабушка всегда плакала, когда это рассказывала. Говорит, прибегла Циля со своими девочками. Такие они были красивые, эти девочки, и плачет. И каже, Оля, схавай. А бабушка говорит, Цилечка, куда же ты тебя сховаю? А у меня двое на сундучку он сплять. Постреляют же у всех. Тогда Циля молча вытащила из мешка подушку с наволочками и белье другое, и отдала ей, как самое дорогое, что у нее было, и сказала, Оля, помни про нас, помни про нас. В этот же вечер их расстреляли здесь. Собравшиеся почтили память всех погибших в Бабьем Яру минутой молчания. Дети Авраама, хай будет благословенный ваш рид в Украине. Хай буде благословена ваша кожна справа, робота рук ваших, хай буде Богом бережена вся ваша доля. І хочеться, щоб ви, як Йосип в Єгипті, відіграли таку роль в Україні, як через Йосипа Бог благословив Єгипет свій час, хай так через вашу присутність в Україні буде благословена наша земля. Як жить потомкам всіх тих, хто в Бабі яру. Нинішнім українцям і євреям, руским і людям всіх других національностей, живущих в Україні, щоб подобне більше ніколи не повторилось, коли сьогодні ми бачимо, що робиться в цьому світі, і як індикатором, показником духовного стану, це є відношення до Ізраїля, відношення до єврейського народу. Тому хотілось би сьогодні закликати, шановні. Ми не просто на цьому місці, щоб послухати, але ми на цьому місці для того, щоб сказати іншим. Давайте оглянемось на історію і подивимось. Але це не просто історія, це і сьогодні. Ви можете зустріти президентів країн, які заявляють, що Ізраїль не має права на існування. Вони не имеют права этого говорить, але вони говорят, потому что вони думают, что от них многое Христиане, как никто другие, должны быть благодарны еврейскому народу за то, что он веками служит Богу, принес человечеству святое Писание Библию, и из него произросло современное христианство. Необходимо противостать антисемитизму, существующему в украинском обществе, в том числе и в христианской церковной среде, чтобы не допустить повторения подобной трагедии.